Что, самое, самое первое и самое главное. Если ребенок получит травму, самое главное родителям не паниковать. Мама, не паникуйте. Родители, не паникуйте. ни в коем случае... Не ругайте ребенка. Да, может быть, он где-то ошибся, упал. Вы должны в этот момент быть с ним друзьями. То есть не, не ругайте его. Он то есть совершил ошибку, но это вы обсудите потом. Не ругайтесь, смотрите внимательно и дальше ну, занимайтесь самой травмой. Очень важно быть внимательным и собранным, расспросить ребенка, что у него болит, что болит, где болит, как он себя чувствует, все куда подробно. Первое, да, что бывает, это ссадины и царапины. Это повреждение верхней слоев кожи. Они не представляют особой опасности, но э, мы с ними сталкиваемся больше всего. И как себя вести? Нужно, э, нужно их промыть проточной водой. Если у вас есть вода из фляги, можно это сделать этой водой. Просто промываем проточной водой. Э, дальше мы обрабатываем... Эту рану перекисью, 3% перекисью. Почему правильно, чтобы ушла грязь? Когда обрабатываем перекисью, и образуется пена, и с помощью этой пены удаляются все маленькие частички. Поэтому важно это помнить. Вот пена, которая образуется, она их удаляет полностью. Плюс перекись останавливает кровь. И плюс она бактерицидная, действительно. Этот кислород, который выделяется, он убивает большую часть микробов. То есть с собой берите в пластиковой какую-то фля... фляжечке, ну чтобы стекло нехорошо на велосипеде, берите перекись на всякий случай. Вообще аптечка должна быть с вами небольшая, даже при прогулке, в парке, а тем более наверное, на соревнованиях. Второе ⁇ это более глубокие раны и кровотечения. Тут есть определенный предел, который вы можете сами справиться, а, а если там, за него уйдете, то это уже медицинская помощь врачебная вам понадобится. Самое простое ⁇ неглубокие, небольшие кровотечения. Вы просто очищаете, очищаете так же, как мы описали Садину, после этого прижимаете. И накладываете повязку бинтовую. Если кровь идет более активно, еще очень важно, что это, если это на конечности рука-нога, то ее можно поднять вверх, руку или ногу, то есть лежа или стоя. Это снизит давление и тоже может снизить. Еще по носовым кровотечениям. Ребенок, если ну, шлем помогает, не, не падая, защитить лицо, но предположим нос, ударил нос и идет кровь из носа. Самое первое, вы смываете кровь просто с лица снаружи, Берете, смачиваете ткань, платок холодным, кладете на нос и прижимаете крылья носа к перегородке. Этого иногда это в большей части случаев может быть уже достаточно для остановки. Если продолжается еще там какое-то время, опять наша волшебная перекинь. Смачиваете винтиком, делаете две турунды и засовываете ребенку в нос, тоже остановит.